Слышите? Привет. Ребят, вот тут скрипит не сиденька, но точнее пружинка вот эта, которая в сиденьке, на которой губка сидит. Вот кто знает, кто может поделиться тем, как устранить, чтобы она не скрипела. Чтобы не было вот этих хрип. Вот, если знаете, напишите, пожалуйста, в комментариях. Вот он. Все хорошо, но вот это вот поскрипывание порой надоедает. Всем спасибо, пока.